выглядит как кокос, но это не кокос. Вот она моя лазанья. Пробуем. Вот она, эта штучка. Получается, без тебя никуда. Всем приветики, с вами Юля. И сегодня у меня будет больше, наверное, такой домашний влог. Но не совсем домашний. Ну, короче, да, я на ближайшие пару дней настроена делать больше домашние дела. Потому что предыдущие несколько дней я достаточно много работала за компьютером. Что-то как-то я устала прямо от компьютера. Хочу сейчас поменьше работать. А сейчас мы с вами пойдем в супермаркет и посмотрим, как я закупаюсь. Так, сначала запишу бытовые вещи, таблетки для посудомоечной машины, средства для посуды. Расписываю, какие я планирую блюда. Сегодня у меня еще есть суп, завтра надо будет сделать борщ. Потом я думаю приготовить лазанью, потому что у меня лежат вот эти вот, пластинки для нее, вот эти. Фарш у меня есть. Мне нужны будут сливки и сыр. А, еще я подумываю о винегрете. Селедку под шубой или винегрет. Там на месте сориентируемся. Для винегрета у меня нет квашеной капусты. Ее можно самой наквасить. Но я, наверное, ее куплю. Горошек зеленый. Ну, вот такой вот получается список. Здесь бытовые предметы, что мне там не хватает для полного счастья. Здесь, что я планирую готовить, и в скобочках, что нужно докупить. Так получается удобней. Ну, я, конечно, могу это все пересмотреть. Вот я, например, не уверена, винегрет я буду готовить или селедку под шубой. Сейчас там в магазине по свежести продуктов разберемся. И по крупам, что мне надо. Видите, гречка выделена. Я сейчас стараюсь сладкого есть как можно меньше, но для ребенка все равно что-то нужно. Так и пишу. Что-то сладкое. Если пойду с дочкой, то она сама и выберет. Мам, вау, ты как богиня. Утром была протухшим бананом, а теперь что за богиня пришла к нам в дом? Кем я была с утра? Протухшим бананом. Вы слышали? Теперь богиня. Я с утра была протухший банан, а теперь я богиня. А что изменилось, дочь? Макияж, скажи. Да не только макияж. Утром у тебя еще и синяки под глазами. Видите, какие дети наблюдательные. Она замечает то, что я еще прибаливаю, что у меня синяки под глазами с утра. Алина сказала, что я как протухший банан. А сейчас легкий макияжик. Ну, конечно, на богиню, я думаю, я не тяну. Но... На богиню тянешь. Корону одень с платьем, и все, богиня. Да, и в супермаркет. Смотрите, уже так классно наряжают торговые центры. Я первая заметила. Здесь все уже сверкает, блестит. Все фоткаются на фоне мишек. Ну, действительно круто. Смотрите, какие хорошенькие белые медведи. Довольно неплохо в этом году нарядили. В прошлом году что-то скучное было. Сейчас мне нравится. Все блестит, переливается. Красота. Мне нравится. Смотрите, какой классный отдел. Там все крупы. Да-да-да, еще там какие-то классные сухофрукты. Но мы, к сожалению, пришли не вовремя. Вот эти вот энциклопедии, здесь вот хочу знать, коллекцию они выпустили достаточно неплохую. Дочка у меня собирает. Выбирает. Я ей достала, что у них есть. Так. Но, кстати, они достаточно неплохие, любознательные. И это как бы идет, видите, как мы ногти накрасили, пока в сад не ходим. Покажи ногти. Почему-то некоторые ходят с накрашенными когтями, им ничего. Да? Да. С когтями. Бери вот эту любознательную. Подожди, я хочу посмотреть, что тут вообще у нас. Уже вот выложили новогодние. У меня мишуры полно, мишуру прям вот не буду покупать. Вообще хочу от нее избавляться. Подставки под горячее. Довольно стильные. Мы, кстати, в Магните находимся, если вдруг у кого-то возникнет вопрос. Алин, какие ты в итоге выбрала? Вот эти? Да, исторический мир и почему. Почему? Ну, будем изучать дома. Хорошо. Лицо такое грустное у доисторического человека.
Смотрите, какие симпатичные горшочки. И вот этот просто глиняный. Мама, они индийские. А индийские все некачественные. У меня как раз вот дома сейчас есть суккулент такой маленький. Мне кажется, классно бы он смотрелся. Вот эти мне нравятся, симпатичные. И вот эти. Смотрите, давно думаю насчет вот этой маски. Кто-нибудь пробовал? Напишите отзывы. Ну, по сути, глиняная маска с углем, с глиной. Так, состав у нее неплохой. Ценник тоже неплохой. Видите, она со скидкой. Пришли в овощи, фрукты. Ну, вот это нужно смотреть по качеству. Хурма пластиковая. Конечно, она вообще недозрелая. Хотя уже вот хочется чего-то такого. Авокадо тоже просто очень жесткие. Вообще еще не спелые. Хотя мне одна женщина советовала класть их на подоконник, что они будут дозревать. Но я пока не пробовала. Вообще я люблю авокадо. Ну и здесь, в общем-то, уже гораздо больше, чем в списке. Самое главное, я нашла черную редьку. Мне советуют ее от кашля, и вы мне советовали в комментариях, и соседка, и вообще все. В общем, буду показывать рецепт. Нет, чипсы мы не возьмем, Аль. Это черная редька. Я вот ее уже помыла. Она была, конечно же, грязная, с кусками земли. Минут 20 ее отмывала. Хочу, в общем, сделать народный рецепт от кашля. Для этого нужен мед. Вот у меня супер натуральный мед и черная редька. В общем, вот так вот надо вырезать сердцевину. Выглядит как кокос, но это не кокос. И туда вот в центр нужно выложить мед. Ну вот так вот получается, смотрится довольно аппетитно. Теперь, по идее, это должно настояться, и мед должен впитать сок редьки. И то, что вот там в серединке получится, это и будет лекарственное средство. Ну, люди прям рассказывают, что это творит чудеса, что полностью излечивает кашель, делает его продуктивным, отхаркивающим, ну то есть из сухого во влажный переводит. Вот мы никак не можем долечить свой кашель как остаточное явление. И у Алинки, и у меня. Ну и, конечно же, Виня пришел посмотреть. Винь, ну ничего без тебя не обходится. Ни одно событие в нашем доме. Ну вот, ну никак. Без тебя никуда. Девчонки, сегодня готовлю лазанью. Здесь у меня сыр. Здесь у меня уже нашинкованный лучок с морковкой. Фарш. Обжаривается уже с томатной пастой первая порция. И листики вот эти нужно предварительно по 7 минут отваривать. А здесь у меня овощи для винегрета. Решила еще приготовить винегрет. Также вот в лазанью рекомендуют добавлять сливки. Она так вкуснее. Вы знаете, я все делаю как-то вот на глаз. Что-то я вот разлюбила готовить строго по рецептам. И сейчас прямо туда будем выкладывать листики. Мне кажется, я их переварила. Так, ну вот сюда вот, я так понимаю, сверху нужно засыпать понемножку сыра. Ну, буду так сырку добавлять, знаете, по чуть-чуть. И здесь у меня уже новые листы пошли. И здесь новая порция мяса. Ну, в общем-то, дальше вы понимаете. Слой за слоем сейчас буду выкладывать. Блюдо не диетическое, довольно-таки калорийное. Но в то же время, что здесь? Мясо. Ну, у меня здесь говядина с небольшим добавлением свинины. И вот эти вот, ну, по сути, макароны, да. Вот это тесто, оно из твердых сортов пшеницы. Очень важно, какого качества вот эти вот листы вы купили. В идеале их, конечно, готовить самим дома, но я так решила по-быстренькому. Ну вот и все. И вот это сейчас отправится в духовочку. Немножко еще сверху сливками полью, чтобы было посочнее. Температуру я выставляю где-то 180 градусов. Достаточно. Девчонки, а так выглядят сейчас мои цветы. Вот здесь вот со стороны балкона. Видите, уже целая коллекция. Вот я только сегодня пересадила. Я вообще в последующем хочу, чтобы здесь были только суккуленты, потому что им здесь самое место. Вот, потому что здесь много солнца, растут они очень медленно. Вот, вот здесь у меня денежное дерево,
Здесь оно почему-то пошло, знаете, оно особо не растет, но у него очень уплотняются, расширяются листики. Видите, какие прям они становятся глянцевые. И я хочу здесь именно подобрать все горшочки, чтобы они были вот такие матовые, ну в таком типа кантри стиле, без глазури. Вот эти вот пластиковые хочу убрать отсюда, чтобы все сочеталось. Конечно же, Виня здесь как здесь, здесь как здесь, тут как тут. Он у меня занимается тем, что ест вот этот кустик. Но я уже как-то смирилась. Фикус уже подрастает, я его со временем отсюда уберу. И вот этот куст тоже буду либо пересаживать, либо убирать. Хотя ему здесь хорошо. Может, и оставлю. Но почему-то мне так видится, что здесь должны быть вот такие вот горшочки в кантри-стиле. И суккуленты, в общем, кактусы всякие, вот такие вот кустики, вот что-то такое. Ну вот, собственно, пару часов прошло, я думала, ночь будет настаиваться, но ночь не понадобилась. Видите, мед вот становится вот таким вот жиденьким, он смешивается с соком. Ребят, ну вот такая вот получается микстура. Если вы помните, мед был густой, ну, в общем-то, вот он, я сюда заложила новый мед. Не знаю, получится ли получить, ну, из одного и того же сырья, может быть, 2 раза, может быть, они выделят еще сок. Вот, а потом он смешивается с этим соком, и он разжижает его, он становится вот таким. То есть вот он мед, который я закладывала, такой густой мед. В итоге у меня получается такая микстурка, пол-столовой ложки, либо 2 чайных ложки для взрослого. Ребенку рекомендую чайную ложку 3 раза в день до еды. Ну вот, пробуем. Вот она, эта штучка. Получается вкус меда, смешанный с редькой. В принципе, что логично и ожидаемо. Вполне нормально, вполне съедобно. Думаю, даже ребенок согласится. А уже взрослый тем более может перетерпеть. Но надо же как-то избавляться от этого кашля. Но если вот он прицепился и все, надо что-то делать. А вот эти аптечные микстуры, они очень дорогие и не работают. Никакого результата. Я уже пропила 3 разных вот этих вот сиропчика, микстурки, они ничего не делают. Будем пробовать народные методы. Хотите смейтесь, хотите нет. А чего вы будете смеяться? Вы мне сами это в комментариях советовали. Так что никто не смеется. В следующих видео обязательно вам расскажу, есть ли результаты у Алины и у меня. Вот она, моя лазанья. В принципе, уже сейчас ее можно доставать, потому что я пересушенную лазанью не люблю. Так она посочнее. Собственно, я сейчас буду ужинать. Я уже попробовала. Все очень-очень вкусно. Она получилась очень сочная. И здесь у меня травяной чаек с лимоном. Ребят, спасибо большое, что провели этот день со мной. И до новых встреч на моем канале. Пока-пока. Спокойной ночи.